что случилось, блядь? Это история о том, как я открыл свою мотомастерскую. Все запчасти пришли, и я приступаю к сборке мотора. Устанавливаю поршни, ставлю валы, выставляю метки, устанавливаю коробку и соединяю половинки мотора. На всякий случай все несколько раз перепроверяю. Также придумал стоечку для двигателя и перехожу к голове. Выставил голову, все протянул, выставил ГРМ, дальше идет навесуха, начинаю ставить двигатель на место. Выставляю мотоцикл над двигателем, ставлю свою импровизированную стойку для установки мотора, собираю, заливаю все жидкости, перепроверяю. Первый запуск. Вроде все хорошо, все работает. Двигатель прогревается и появляется какой-то стук.